Почему выбрали именно концепт эко-комнаты? Потому что я старый, больной, изможденный, убитый жизнью. Мне необходимо еще пожить, поскольку мне еще нужно успеть, завещание я уже написал, распределить все, разложить архив, вернее, систематизировать архив. Для того, чтобы я это должен, для того, чтобы успеть это сделать, я, естественно, должен был еще чуть-чуть пожить. Мне 67. Значит, остаток жизни надо подвести итог. Для этого нужна эко-комната. Ты меня понимаешь? Здесь, во-первых, экологически, даже не экологически, а специальные японские плитки, которые поддерживают определенную влажность. Оборудование, которое стоит здесь в полу, там за стеной, здесь оборудование больше, чем в самой комнате. Очищающие воздух, поддерживающие определенную температуру, давление, определенный состав воздуха. Это все работает оборудование. Конечно, мы все обсуждали. Конечно, мы очень много спорили. Конечно, мы, скажем, если я абсолютно не только не спорю и даже не вмешивался, когда приходили специалисты и говорили, что для того, чтобы установить определенный климат в комнате, необходимо такое-то оборудование, я им доверял. Иначе я бы с ними не общался. Да, Чучка? Чучать. Как ты думаешь? Вот Чучка тоже доверяет. Доверяет? Ему вообще нравится то, что он здесь хозяин во всей квартире. А здесь тем более. У него в каждой комнате есть свой домик, своя кормушка, свое. Ну, и эта комната еще хороша тем, что вот тут живет кот. Никто даже никогда не узнает, что тут живет кот, и он здесь гадит. Он не гадит, он нежно какает. Что ты еще делаешь, что такое? И никаких запахов, ничего, потому что полностью вот здесь воздух очищается там, в течение 5 минут максимум, и снова становится таким по содержанию, по составу, каким он должен быть, для того, чтобы я смог закончить работу над архивом и уйти в мир иной. Это комната, где естественная природная аура, природный климат, здесь можно сделать воздух, скажем, вот, благодаря этим соляным стенам, воздух Мертвого моря, или наоборот, воздух можно сделать живого леса, бора, там, лесного, или соснового бора, лесного массива, или моря. Так что плавай, ныряй. Здесь и самое главное, вот почему я буду жить вечно, это вот эта сауна, она одновременно баня и хамам, но самое главное, это место, где я прижигаю по китайской методике спину, такими трубками, напоминающими на табак. И вот это прижигание, оно дает возможность вообще высушить крышу межпозвоночной. Это такое распространенное заболевание, но практически у всех россиян после 40 лет. Практически у всех. Потому что мы все сидим у компьютера. И это прямой путь к межпозвоночным крызам. Ничего не бывает более, так сказать, точного в достижении грыжи, пути другого, как сидеть у компьютера. Что камин, вот этот камин диплекс, он вообще полезен для здоровья, поскольку он увлажняет. Увлажняет, вот конечно, вам вообще да, как? Это же пар, конечно. Да. Но я никому не говорю, что это пар. Я им говорю, что это законсервированный огонь, который спалил квартиру. Верят? Конечно. Как вам вообще камин, как он вписался по-вашему вот в интерьер? Идеальный вообще. И мне даже под камин пришлось немного изменить интерьер,
и стиль этой комнаты. Потому что он был тут такой разухабисто-сталинско-подмосковный бор 50-х годов. Но чтобы, поскольку камин выполнен в таком стиле хай-тек, пришлось изменить радикально. Все было переделано под камин, прямые линии, четкие. Но атмосферу создают, конечно, все эти приборы, которые здесь находятся. Особенно камин — это главный, можно сказать, объект, который, собственно говоря, и создает вот такую иллюзию леса, спокойствия, такого умиротворения. Все воспринимают, конечно, в первую очередь воспринимают камин. Как ни странно, камин в 3-4 раза, в 5 раз меньше, чем сауна. Сауну в упор никто не видит. И это даже не просят. Я говорю, а вот это ой, а я и не заметил, что тут баня стоит. А камин сразу бросается в глаза. Именно тем, что он создает абсолютную иллюзию настоящего живого камина с настоящим дымом, с настоящим огнем. Вообще интерьер достаточно необычный, и он действительно располагает к творчеству. То есть здесь можно придумать, написать песню, придумать какую-нибудь постановку, придумать новый костюм, например. Или просто вот посмотреть на рыбок, посмотреть на этот глюк и расслабиться в воздухе. Вообще эта комната мне очень нравится. Здесь и действительно отдохнуть и просто... Мне когда сажусь до качели, мне навевает песню «Сон» сразу. Вот Серега здесь одну песню уже написал. Вот сидя вот в этом кресле. Она хороша в комнате тем, что здесь атмосфера, здесь воздух всегда круглые сутки, он очищается специальными приборами. Здесь система целая стоит. Да, воздух определенной влажности. Вот эти стены, это из натуральной соли сделано, можно лизнуть. Ну, кстати, пробовал. Да. Где соль нездоровая, кстати, пробовать не надо. Че, для здоровья соль плохо. Ну, конечно, еще и сауна замечательная. А когда вы первый раз зашли, попали в эту комнату, вас что-то поразило, удивило, восхитило? Поразило, восхитило, все, включая вот этой панели замечательной, которая булькает и люлюкает, так замечательно. От нее прям релаксировать. И, конечно же, вот этот потрясающий камин. В общем, просто вот смотреть на него, знаете, вот говорят, можно смотреть бесконечно на воду и на вот смотря на их огонь. На самом деле, эта комната поражает тех, кто первый раз сюда заходит, поскольку мы были свидетелями того, как это все строилось, как это все монтировалось, поэтому для нас это, в общем-то, обыденность такая. Люди, которые действительно первый раз приходят, они, да, удивляются, поражаются, рассматривают все. Ну, для обычного, конечно, жителя, всех обычные комнаты, трехкомнатные, конечно, для некоторых это уже какой-то, да. Самое необычное, что это все достанется коту Чучке. Да. Самое, да, Здесь, знаете, в этой комнате, куда ни глянь, любой уголок, здесь все хочется рассматривать, разглядывать. Тот же потолок и все, в общем, здесь все очень гармонирует, потрясающе. Вообще, это наша самая любимая комната во всей квартире, мы здесь всегда сидим, отдыхаем, общаемся. Кстати, интервью тоже здесь часто даем. Хорошо, что это есть все вот в центре Москвы. Логично, чистая комната, есть и почти баня. Когда гости приходят к нам, вот в баре в гости приходят, и здесь вот все люди разойдутся по всем комнатам, кто где, но здесь большая часть людей собирается всегда. Здесь какая-то аура такая специфическая, располагает к общению, не знаю, просто посиделки. Ну да, вода, огонь. И вода, и все, да, ну вообще вся вот эта... Нет, как удобно, да. Здесь просто места нет, сесть, все здесь собираются, вот это какой-то комната такая, притягивает всех своим дизайном, своим звуками. Я бы себе с удовольствием поставил камин, и вот эти плазмы, все бы, и баню бы себе такую же сауну поставил. Все здесь здорово, все мне нравится. Ну, может не красиво. Да. Но зато здесь совершенно, здесь минимальный уход.
Да, Абсолютно. То есть это ничего очень не удобно. Нет, ну притягивай взгляд на настоящее. Залу не надо выгребать. Если вот как бы свет выключить и вот так вот сесть, то взгляд притягивает нормально. Притягивает, Он да, место я говорю, цепляется. он создает атмосферу, Да. вот этот камин, он создает атмосферу. Если все выключить, здесь просто очень много всего включили, и здесь можно менять и цветовую Здесь гамму. можно на рыбалку сходить. Цветовую гамму менять, Здесь можно менять рыбки есть. какую хочешь атмосферу, хочешь Слав, дискотеку. на рыбалку вот можно сходить здесь. На рыбалку сходить можно, да. Не Хоть здесь пробовали, можно... не рыбачили, нет? Здесь. Не клюет. Нет? То, что эта комната, она действительно, здесь можно любую атмосферу создать. Хочешь дискотеку, хочешь камин, просто вот отдыхать, хочешь баню сделать, как в бане. Здесь как раз вот после гастроли вот приезжать и здесь заряжаться энергией, получать удовольствие. Развивать лентяйство здесь, да. Да. То есть это вот комната специально для этого. Вообще вся квартира сделана для того, чтобы люди получили удовольствие от общения, от интерьера.